Наших сердобольных зрительниц несколько раз писали, чтобы мы заботились о котиках и забирали их ночевать, просто в дом погреться. Вот посмотрите результат того, что мы взяли котиков с ночевкой. Вот я освещаю фонариком, видите? Вот это оставил Вася. Посмотрите внимательно. Вот это его след, его пребывание в нашем доме. Пока мы спали, кот наложил кучу под душевую кабинку. И это было дня 3 назад. Я чувствую, что воняет откуда-то. Проверила все углы, все закоулки, за холодильником, за тумбочками, везде. И не могла найти источник этой вони. Вот, пожалуйста, лежит мина под душевой кабинкой. Только сегодня я это обнаружила. Вот представьте, как мне это сейчас убрать. Нужно каким-то образом туда протянуть руку и вот этой туалетной бумагой убрать вот это вот все. Я вот еще удивляюсь, как он это сам сделал вообще-то. Каким образом он умудрился это сделать. Он лежа, что ли, какал или как? Вот вам, пожалуйста, результат нашей жалости и нашей сердобольности по вашей указке. Я всегда говорила, что не нужно уличных кошек привечать и пускать в дом. Они обязательно нагадят. Они не приученные к туалету. У них даже лотков тут не было. Это чужие кошки. Мы их просто пожалели и приняли. Я болею, у меня голос, видите, еще не восстановился. До сих пор я ужасно себя чувствую, слабость. 4-й день я болею, никак не могу прийти в себя. Сейчас буду убирать вот это дерьмо кошачье, потому что невозможно сидеть на кухне, там такая вонь стоит, невыносимая просто. Вот. Дима пошел кормить животных, а я буду сейчас за ними убирать. Так, выгляжу я, конечно, очень плохо. Я даже показывать себя не хочу сильно. Вот. Многие нас потеряли. Но что делать, если 3 дня вообще не было голоса? Я не могла. Сейчас я хоть чуть-чуть начала. Голос прорезался, хоть чуть-чуть говорить могу. А то его совсем не было. Видите, сколько сугробов намело? На полметра и выше. Вон, видите, какие сугробища. И скамеечка вся в сугробе. Дима там уже снег убирает. Сейчас я вам покажу поближе. Вон, видите, даже окошко снегом запорошило. И тут вон какие сугробища. Ой, извините, пожалуйста. Кашель у меня еще не прошел. Вот. Я выходить боюсь на улицу, потому что там холодно. Небольшой, но минус есть. И вот Дима борется с сугробами. И так он каждый день убирает. Каждый божий день. Чтобы хоть как-то или к сарайке пройти, или к гаражу, или к навесу. Вот такие дорожки он расчищает, чтобы можно было пройти к воротам, под навес, на куда нам нужно. Вот посмотрите, сколько намело снега. Ну-ка, пошли отсюда, нехорошие кошки. Не пущу вас домой, нет. Вы провинились. Провинились оба. Лена, да. закрывай дверь. Я закрою, сейчас, минутку. Никого не пускай. Нахуй, мешок я сам возьму. Пусть он там. Не пускай холода. Вот так вот. Мешок с мусором, говорит, заберу, вынесу. А ты лежи. Да уж. Сейчас я пойду оденусь, немножко вам поснимаю.
Такие вот печальные дела. Совсем расхворалась. Так, надо одеть куртку. Пару кадров сделать на улице для вас. Так, Мусенцева ванна. О, Дима. При мне вот, пока я тут чистил, Вася насрал вот здесь. Вот, Вон пятно. понятно. Я чищу, на него снег валится, а он сеет. Упорно сидел. Так и тут, смотри, вон тоже что-то нарыл. Посмотри, что они сделали с мешками. Что сделали? Ну, поснимай. Что они сделали с мешком? О, то мы тут мусор складывали в мешки, а они все разорвали. Вон что творят наши любимые котики. Нагадил, зарыл. И, кстати, нагадил на самом пороге перед входом в сарайку. И вот насрал под душевой кабинкой 100% Василий Либабаевич. Никто, кроме него, не сделает. Вот такой он засранец. Да, в этом году снега навалило больше, чем в прошлом. Больше. В прошлом я, по-моему, раза 2 убрал. А в этом я уже не помню, уже со счета сбился. Сколько это. Да ты каждый день убираешь. Каждый день наваливает по 20 сантиметров. Хорошо, с вечером вчера убрал. Не вечером, а днем с утра. Тоже навалило. Ну, в 2 раза меньше, но навалило. А сейчас снег сырой. Вчера-то мороз был. Он такой сухой. Я смотрю, там другие блогеры тоже показывают, как снег чистят. Но это Тамбовская, Брянская а у нас область. слышно, КамАЗ идет. Что? Мусорный КамАЗ идет. Дима, нам надо мусор вынести. Все. Он уже Видно-то ушел? куда? Он уже ушел, да? Он еще сюда проехать не может по сугробам. А как мы будем мусор А откуда вытаскивать? я знаю? Проедет ли он еще сюда? По этим сугробам их никто Так не... мне надо мусор сложить в мешок или Ну, что? так и делай, живи. А как же еще-то? А кошачье дерьмо надо вытащить еще. Лена, КамАЗ нас ждать не будет, пока мы это все не вытащим. А потом надо также вот сложить. Дима, он сейчас куда поехал? Откуда я знаю? Он сейчас по второй пятилетке, наверное, едет, собирает. Угу. Там соберет, потом никуда поедет. Мы просто не успеем. Вывалить ему туда все. Посмотри, прям на целый метр в высоту сугробы. Ужас. Не успеем. Я тоже не трактор. Бегать тут. Так, ну, раз. Диму хочу послать в аптеку. Бромгексин взять мне и грудной сбор против моего бронхита. Потому что грудной сбор уже заканчивается. Сейчас пойду снова заваривать микстуру себе. О, с этой стороны не пройти на огород. Пройти можно. По колено. По колено. А это вообще с метр высотой. Ничего себе. Чё, ничего себе. Ты посмотри, сколько там навалило. Там завалило все. Двери, окна. Вот видишь, столб поставил. Хорошо поставил. Угу. Иначе бы эта крыша была бы на земле уже. Да, она бы рухнула. Это точно. Что такое?
Ты тут притоптал себе снежок, да? Танцплощадку притоптал. А я хочу к воротам пройти, если получится. Тут еще глубже. Видите? Почтовый ящик у нас вот такой. Экзотический старинный почтовый ящик. А это наша ручка у ворот. Все занесло тут. Снег такой мокрый, налипший. Вообще ужас. О, открыла. Вот такие дела. Вот так нас замело. Что? Шарик Криволапыч. А фасад дома-то посмотрите, что делается. Все в снегу. Соколь весь в снегу. Сирень вся белая. Слива. Все в снегу. Если бы Дима не убирал, мы бы сейчас по колено в снегу здесь были. Чего ты обрадовался, что я вышла подышать? Наконец-то. Ну а тут что? А тут полный караул. Ветка так и лежит, тут никто не ездит, понятное дело. Здесь сантиметров 40 сугробы. Ничего себе. Вот так. Вот. Вот такие здесь сугробы. Это чтобы сходить за хлебом, за продуктами в аптеку, нам нужно преодолеть вот эти сугробы. Вот такой глубины. Чтобы добраться до переулка. А там выйти на центральную улицу и подойти к магазину. Это каждый раз Дима так ходит за хлебом. Ездил на велосипеде за водой. Сейчас я не знаю. Но, наверное, велик туда провозит, а там уже едет по дороге. Машины немножко прикатали дорогу. Тут опять надо чистить возле ворот. Вот так выглядит сейчас наш проулочек. Вот такая красота. С полуразрушенным забором нашей заброшки соседской. Но мусорка до нас пока доедет, еще времени много пройдет. Можно еще весь мусор собрать и кошачьи какашки там выковырить из-под душевой кабинки. Ой, эту штучку-то потеряла. Ой. Закрывашку-то потеряла. Угу, теперь хрен закроешь. Не закрыла. Да уж. А туда, в ту часть сада вообще не пройти. Потому что здесь по колено сугробы. Ты хочешь, чтобы я тебя погладила? Конечно. Ты прям мечтаешь об этом? Чтобы я твою морду наглую, противную, любимую, косматую, холёсую, начальник охраны наш. Начальник. Ты начальник хороший. Такая псиночка холёсая. Такая собака. Такая собака. Шурик. Наш Шурик. Мы его Шурик ласково зовем. Не Шарик, а Шурик. Шурик Криволапыч. Да, Шурик Криволапыч. Да. Ой, чего такое? Чего такое бессовестный? Куда ты лезешь? Ай, такая собака наглая. Ай, господи. Пойду мусор соберу.
Ничего страшного, это я вытрясу. Они не полные. Двери поставь, там сюда не выноси. Потому что еще надо будет тот мусор как-то собрать, а у нас пакетов нету нифига, не осталось. Надо больших купить будет. Пойдешь в аптеку и зайди в Магнит. Ну, конечно. В Магните купи для мусора. Для ведра купить, там на 30 литров. Там большие продают на 120 литров и на 60. И большие купить. Слышишь меня? Там на 60 и на 120 На я видела. 120 надо купить, больших. Угу. Но пенсию Дима получил, так что сейчас купим пакеты. Еще неделька такой уборки, и сугробы по 1,5 метра будут у нас. Ну а что, тут были такие снегопады, что и по 2 метра накидывались сугробы. Вот так вот люди убирали и на 2 метра высотой. Такое у нас тоже было. Так что сказать, что Ростовская область бесснежная, нет. У нас бывают очень снежные зимы. Теплые, но очень снежные. Сейчас -3, а снега, блин. Да, здорово, что ты такую лопату удобную сделал. Лопата нас сейчас спасает, снежная лопата вот эта. Это Дима своими руками сделал в прошлом году. О том, как ее сделать, у нас есть подробный видеоролик на нашем канале. Смотрите, как мы делали эту снежную лопату. Она легкая, большая, объемная. Отлично убирает снег. Вот такая конструкция. Ну ладно, я пошла убирать кошачье дерьмо и мусор выносить, чтобы не проворонить машину мусорную. Вот такой у нас зимний сад. Дима, ты ему расчисти маленькую площадку, чтобы он какал за будку туда ходил. Он там привык. Вон селят вот здесь теперь. Вот, видишь? Да? Да. Туда теперь не ходят. Потому что там... Ходит туда, где его нет. Я поняла. Потому что там сугробы. Я не буду ему туалет расчищать. Это совсем идиот. Не фон барон, посрет их так. Да.
Все, я собаки буду расчищать. Хозяин Он чистит погадил. снег. Офигеть. Ih, какие ворота. Сегодня безветренная погода. Так хорошо. Я даже чехол на камеру не стала одевать, потому что ветра совсем нет. Задувать не будет. Ветер был, по всей видимости. Это ночью был. Ночью. До 12 метров. Видишь, как стену занесло. Слышишь меня? Зачем ты что, квартиру растапливаешь? Там воняет, я проветриваю. Молодец. Сейчас там застынет все. Ничего там не застынет. Я для чего? Так, ладно. Он ворчит. Дед, пердед. Ворчит. Это у него профессиональное. Да, сейчас все сделаю. Дед Ворчун у нас. О, мокрый снег. А здесь ничего не видно, потому что замело. Капитально нас замело. Вот что делается. Что у нас происходит с погодой? Хоть немножко тут расчистить, так, чтобы видно было хоть что-то. А эти ждут, думают, я их пущу домой. Ничего, гуляйте. Плюсовая температура, гуляйте. Засранцы. Поскольку наш YouTube-канал о жизни российских пенсионеров, я показываю вам настоящую нашу жизнь. То, что есть на самом деле. 13 января 2024 года мой супруг Дмитрий Контиевский получил свое очередное пособие. Пенсии это не назовешь, это не пенсия, это страховое пособие для дожития так называемого, как они говорят, физлица. Но мы не физлица, мы живые люди. И нам положена настоящая наша советская заработанная пенсия. Но мы ее не получаем, мы получаем вот это нищенское пособие. До какой поры это продлится, я не знаю. Но факт остается фактом. Инфляция, вы сами знаете, какая в стране была у нас, есть. Цены вы знали и знаете, какие у нас были в прошлом году, какие стали в этом. На сколько процентов поднялись продукты, лекарства и прочие товары. А доход остался прежним. Что зарплаты, что пенсии. Вот, пожалуйста. Теперь вернемся конкретно к нашей ситуации. Дима раньше получал, вот видите, за октябрь месяц 12 048 бибариков, не рублей, а бибариков, 86 копеек. Почему бибариков? Это билеты Банка России. Это не рубли. Там фантики дают. Вот такая бумажка, видите, какая, заметьте, была большая. Потом они решили сократить свои расходы, разницу положить себе в карман. Это делает социальный пенсионный фонд. ПФР переобулся, переназвался. Теперь не ПФР, а СПФ. Социальный пенсионный фонд, который творит вот эти все безобразия. Теперь мы вот такие бумажоночки лилипусенькие получаем. Экономия бумаги. В величайшей, в богатейшей стране мира, где море леса было. Сейчас не знаю. Смотрите, вот такая бумажечка. Тут даже адрес указывался, где человек проживает, пенсионер. Здесь они не досужились даже адреса указать. То есть они нас ни во что не ставят. Мы не люди, мы никто. И звать нас никак, и живем мы нигде. Мы физлица, по их мнению. Ну, конечно же, мы с этим не согласны. Физлицо – это юридическое лицо. Физлицо, юрлицо – это категории чего-то искусственного, чего-то общественного, я не знаю, коммерческого. Человек, он и в Африке человек. Человек, он был и останется всегда живым человеком. И нельзя на него клеить ярлыки
и всякие статусы типа физлицо. Я не принимаю и никогда не приму этот статус. Я не физлицо. Я обычная живая женщина. И муж у меня живой мужчина. Так, дальше поехали. Видите, адреса нет. Черти где-то мы живем, непонятно где. Пенсия, ну это не пенсия, это пенсионное страховое пособие для дожития, страховое пособие. Оно стало 12 952 рубля 41 копейка. Но это не рубли, а это билеты Банка в России, я еще раз повторяю. Разница стала вот такая. Повышение на 903 рубля 55 копеек. Ну, я говорю по привычке рубли копейки, потому что мы так привыкли, мы советские граждане, и мы привыкли называть вещи своими именами. Значит, 903 билета Банка России, 55 копеек от этих билетов. Что можно купить на эту разницу? 903 билета Банка России. Ну, я же не буду вас обманывать. Вот что здесь написано. Билет Банка России. Я права? Права. Вот такая у нас разница теперь в пенсии. Я свою пенсию, пенсионное пособие еще не получала. Оно у меня будет начислено на мою карту МИР только 16 числа, то есть завтра. Завтра будет влог, дай бог, будет и информация, насколько подняли мое пособие. Димина я вам показала. На этой бумажонке, как я еще раз повторяю, был адрес, на этих двух бумажонках уже его нет. То есть вообще уже ни во что не ставит человека. И сэкономили на бумаге, сэкономили на информации. Вот такая вот обдергайка нам приходит, подтверждающая, что пособие выплачено. Вот такая правда жизни. Травма руки. Это я говно доставала кошачье. Да, она стояла сбоку, ее не видно, там за бруском. Вот. И выскочила этой мышеловкой, и меня долбануло по руке. Вот так. Вот такой ужас. Давайте этим перекисью обработаем. И зеленкой или чем? Чем можно обработать? Не знаю, выключай. Все. Сейчас будем спасать мою руку. Помощь мне оказали. Дима обработал перекисью и смазал йодом. Пусть засыхает, заживает. Все, Дима сделал мне перевязку. Я даже посуду помыла одной рукой. Этой придерживала, правой, левой, вернее, мыла. Главное кровь остановить, остальная ерунда. Так, мелкая ссадина. То есть 3 мелких дырочки, ничего, заживут. Кожа там глубоко просто содрана этой мышеловкой. Как она отскочила. Это я дерьмо прикрыла туалетной бумагой кошачьей. Взяла старый нож, отодрала его от линолеума и сдвинула вправо. Потому что кот насрал так далеко, что я рукой не могла достать. Впереди большое расстояние. Пришлось отодвигать вправо, в боковой проход между стеной и душевой кабинкой. А там за бруском я не заметила, стояла мышеловка. Дима на мышей поставил. И я слегка коснулась этой мышеловки рукой. Та отскочила и мне разорвала в 3 местах кожу руки. Вот так я получила травму. Ну ничего, я думаю, все это заживет. Главное побыстрее вылечить свой бронхит, потому что только сегодня у меня появился голос. Почему я не снимала до этого влоги? Я просто молчала. Я не могла говорить вообще. Вот 3 дня я вообще без голоса была. Заварила грудной сбор. Вот такой я использую фармацвет. Сбор номер 4. Здесь 20 пакетиков. И состав следующий. Цветки ромашки, багульник болотный, побеги его, цветки ноготков, трава фиалка, корень солодки и листья мяты перечной. Получается 6 видов трав. Кстати, вообще шикарный сбор. Кто использовал, напишите, как вам. Мне помогает вообще капитально. Ну, там осталось уже вот 2 пакетика из 20. Тут еще один заварился у меня. Немножко остыло. Сейчас я буду пить его. Вот так вот. У меня мерная ложечка такая. Емкость на 50 миллилитров.
на 100, вот на 2 таких ложечки, на 100 миллилитров я завариваю кипятком 1 такой пакетик. Вот эти 100 миллилитров. Потом отжимаю этот пакетик как следует, прям руками, и пью этот сбор. Он мне помогает. У меня мокрота хоть стала отходить, мне стало легче. Дима сейчас пойдет в аптеку, пешком, скорее всего, там все замело, и купит Формацвет и Бромгексин. И буду дальше выздоравливать. Дима пошел там убирать снег до конца. Он так и не убрал. О, куда-то лезет, смотрите, лезет на свою будку. Ох. Ведь все равно упорный сейчас будет лезть. Видите, что творит Криволапыч. Еще до ворот не доубирал снег. Ой, как рука-то болит. Глубоко у меня эта мышеловка долбанула по руке. Не просто сверху кожу содрала, а туда, в глубину прямо. Аж кровь пошла. Да сейчас кровь надо, самое главное, остановить. Ну так, чисто случайно. Даже не заметила, что она там стояла. Вот кормит Криволапыча. Сейчас будет дальше убирать снег. Потому что выйти-то надо как-то за ворот. Сейчас Дима снег уберет и пойдет в аптеку за лекарствами. Травяной сбор мне помог, у меня хоть голос появился, стала откашливаться. Очень хороший грудной сбор. Только он мне и помогает. Сын посоветовал. Сегодня Женечка опять звонил, переживал, как тут я. Он там тоже в Таиланде приболел немножко, говорит. Но я быстро за 2 дня восстановился. Температура прошла и более-менее стал нормально чувствовать себя. Друг семьи Леша у нас заболел пневмонией, у него вообще еще хуже, чем у меня. Но он вообще с людьми работает. Где-то этот вирусняк подцепил. Температура 39, у него была, скорую вызывали. Вот. Так что я еще малой кровью обошлась. Температуры у меня не было. Только голос пропал. Дышать трудно было, не откашливалась. Тоже где-то вирус подцепила. В том же Магните или так на улице. Сейчас многие болеют. Сезон. Хотя я в том году я вообще ничем не болела. Ни простудами, ни ОРВИ, ничего не было. Последний раз мы с Димой ковид хватанули. Так это было в 22-м году. В 23-м мы с ним вообще ничем не болели. Бог миловал. А этот год у нас какой-то тяжелый. Начало года тоже не очень радужное. По поводу гнилого забора. Сделала расчет, послала запрос расчета на наш забор. Мы думали с Димой отворот вот сюда влево, отворот 10 метров и туда 10 метров. Думаю, если мы 20 метров сделаем своими руками, поменяем фасадную часть забора, во сколько это нам обойдется, если не использовать профлист, а металлический штакетник, потому что он крепче. Он 0,5 толщина металла, у него там много ребер жесткости, до 30 ребер жесткости на штакетину. Вот. А профлист — это жестяная банка пней, и там вмятина. Все, кто профлистом огородился, у всех заборы помятые. Деньги на ветер называется. Он самый дешевый материал, но он самый плохой. Так вот, я нашла производителя металлического штакетника и отправила им запрос на расчет 20 метров. Во сколько это удовольствие нам обойдется, если мы будем прикручивать штакетник не в один слой, а через 6-7 сантиметров, но в шахматном порядке, чтобы с 2 сторон он был одинаковый, и там, и там. Если мы с этой стороны, тут изнанка будет, там лицо. Кому лицо красивое показывает, там проулок и заброшка. Лучше уж тогда делать в шахматном порядке все. И что вы думаете? Мне прислали расчет. На 20 метров нужно
нужно 73,5 тысячи. Это без горизонтальных поперечин металлопрофильной трубы, к которой будет крепиться этот штакетник. И плюс еще 6 с лишним тысяч доставка. Ну, то есть 80 тысяч надо на 20 метров. А у нас по всему периметру примерно 120-130 метров. Так получается, что такой забор нам обойдется 480-490 тысяч. А где нам взять такие деньги? Когда я считала расчет, ну, посылала тоже запрос, сколько обойдется нам по всему периметру огородить участок бетонным забором. Мне прислали сумму, озвучили, вернее, сумму 220 тысяч. А тут 480, вы представляете, в 2 раза дороже. Если огораживать вот такой жестяной банкой, профлистами, это ненадолго. Тут наркоманы ходят, цыгане всякие, всякая шваль. Они будут пинать. Они будут идти мимо и пинать наш забор, потому что он 0,45 толщиной миллиметров. Это ни о чем. Так что со временем он будет весь испинанный, искореженный. Это называется деньги на ветер. А хотелось бы сделать сразу раз и навсегда. Не супер-пупер какой-нибудь, но чтобы он был крепкий. По поводу дерева тоже узнавала. Там вообще не подойти, там цены аховые. Дима говорит, давай из плоского шифера еще узнаем. Там цены просто космос. То есть делать не из чего забор. Просто сеткой прозрачной, чтобы мы были на виду, мы не можем этого, потому что мы на окраине живем. Возле леса, самый крайний участок. Я говорю, тут всякая шушера ходит. И все будут глазеть, смотреть, что у нас тут можно украсть. Зачем нам это надо? Фасадный особенно нужно плотный забор. Не вот с такими щелями делать, а вообще плотный. Чтобы не видно было ничего. И ворота Дима будет закрывать вот эти все солнышки. Чтобы не было ничего видно, что там во дворе. Так что вопрос остается открытым. Делать забор не из чего. Вернее, не на что. Попрошайничать мы не умеем. Выходить на стримы и организовывать сбор мы тоже не умеем. Не приучены. Мы не знаем, что делать. Подскажите, из чего можно сделать не очень дорогой, но крепкий забор? Для нас это очень важный вопрос на данный момент. Вот сейчас буквально 2-3 месяца начнется весна, будет плюсовая температура, снег растает, и нужно будет думать уже снова что-то о заборе. Потому что забор растает, и он тоже опять начнет падать. Пока он стоит еще во льду, такой замерзший, он еще стоит. Но как только начнет таять, снова начнут отваливаться гнилые вот эти доски. Ну и все, и он начнет падать. Такие дела, ребята. На этом все, наверное, потому что сегодня вложик не очень радостный. Я бы даже сказала, грустноватый такой. Потому что я болею, голос только начал прорезаться. Такие вот наши грустные дела. Ну а вам я от всей души желаю, как всегда, крепкого здоровья. Не болейте, берегите себя, пожалуйста. Пусть не будет у вас никаких мелких таких бытовых травм, как у меня сегодня. Пусть вам везет в жизни. От всей души я вам этого желаю. Подписывайтесь на канал, если кому-то интересна наша жизнь. Мы будем вам очень благодарны. Кто подписался, тем огромнейшее спасибо, ребята. Вы большие молодцы. На этом я с вами прощаюсь. Пойду лягу в постель и буду выздоравливать. До следующих наших видео. Всем пока.